На вході стояла охорона та зачиняла двері перед ветеранами без особистих запрошень. Обстановка почала загострюватись. Між ветеранами почалися з'ясування відносин. Люди, тогавайте й нам то верть. Ми то Мы, такие, мы тоже такие же самые важные. Вы, что вы, ученики, вы рвете? Мы те да, же самые важные. Почему? Я потребление укрепил. Я говорю вы о тех, которые дают такие? возможность работать. Не все. Работать Работа чем? Кем? Мы приехали, мы все. А вы что, не участвовали Ветерани, яких не впустили на захід, взялися силою прориватися до середини адмінбудівлі. Організатори в цей час викликали поліцію. Правоохоронці, які прибули на виклик, намагалися заспокоїти бурених афганців. Водночас люди, які знаходились у середині будівлі, були заблоковані і не могли вийти протягом півтори години. Потім до преси вийшли представники двох сторін: ветеранів Афганістану Одеської області: Юрій Єрмаков, організатор конференції, та Фанасі Редукан, який теж пристався як. Глава Одесской областной спилки ветеране в Афганистану. В течение полутора месяцев избирались делегаты, проводились э, собрания в районах и городах, организациях районных городских. Избрали делегатов, делегаты прибыли. Кто хотел, он подал все заранее документы, все представил и все прибыли. Здесь как минимум люди находятся, которые делегатами не избирались, и более того, здесь находятся люди, которые не входят. Союз, Украинский Союз, ветеранов Афганистан. Афганистана. Поопередняя глава спилки ветеранов Афганистана в Одесской области Афанасий Редукан зі своими прихильниками не согласны с назначением нового главы и спорят это решение через суд. Мы хотим зайти туда на их собрание. К сожалению, нас туда не пускают. Я заявляю, что есть решение суда о том, что господин Ермаков никак... Никакого отношения не имеет к, а, к Союзу ветеранов Афганистана. Вот есть решение суда, что оброня головы Ермакова недействительно, не действительно, не действительно, не действительно, задоволнит нашу увазовую. До 6 числа 6 числа они подали апелляцию а, а, в Одесской области. 6 числа будет апелляция, они хотят так. Мы им предлагаем, давайте 6 числа будет вашу пользу, тогда проводи конференцию. Не будет вашу пользу тогда по закону я, как председатель организации, имею право проводить вот такую конференцию. Как было? Значит, вот, вот господин Радукан на Украинском союзе в Киеве встает и говорит, товарищ Черенописки, ты получал в 2010 году 2,5 миллиона, 2 миллиона 300, 2,5 миллиона, в 2013-м 2,5 миллиона, куда ты эти деньги деваешь? Он кой рот, а не твое дело, да? И начал разваливать организацию, понимаете? Вот. Потом ему дали генерала, потом дали, когда убежал Янукович, ему дали героя Украины. Вот и все, да. И люди, и все области убежали от него. А он тебя теперь находит каких-то генералов и, пытается, что у него есть организация. Нету, нет, нет у него организации. И вот сегодня это опять доказало. Когда надо было прийти 500 гривен отстаивать и всеми погибшим оставить возле облрады, обл а никто из них не приехал, а приехали все, все, наши ребята. Да. и отстояли свои права. Да. И зачем это делать? И мы говорим, что есть вот сегодня ухвала, есть сегодня решение суда. Вы не имеете права. Дождитесь решения апелляции своей, и тогда, если вы вы правы, значит тогда вы организовываете. Так вы не имеете права. Закон. Спасибо. И надо всех. Это просто другая организация. Да, я поняла, что это разные организации. Никаких не Три года назад написал письмо о том, что выходит из Украинского Союза ветеранов. Значит, Прилюбно. я сейчас возьму это две все. стороны, Значит, Мне, я покажу. Я покажу, покажу оборен Они что-то непонятно, что. У них инвалид Это уже жизнь. Вот оборен сепаратист с этим человеком, его да, а -а -а. убили в Москве. А по центру? А да, по центру это. это вот, пожалуйста, Запишите, видите? Запишите, пожалуйста, видите? это видите? на видео. Видите, видите? И самое главное. Видите, кто такое да. борет. А зараз инша думка. ельки Анатолий Матвеевич Арцис, участник боевых действий. У меня был генерал один вопрос. К сожалению, он как трусливый заяц убежал. Почему мы, когда привозим протоколы на областную конференцию, он говорит по списку, этого он вычеркнул, этого он вычеркнул. Какое он имеет право кто вычеркивать? Он кто он такой? Мы приехали, афганцы, сюда. Вы среди них приехали и нас Здесь находятся афганцы. Нас лишить ветеранов Афганистана того события, что мы были в Афганистане, никто не имеет права. Ни генерал, ни полковник, ни лейтенант. И мы Ты хотим не присутствовать, не присутствовать и выбрать себе человека, который бы нами руководил, достойно, которому мы верили, а не рейдерским путем.